Старый холодильник Рязань, однокамерный. Возраст лет, наверное, 40 уже. Да. Не отключаясь, работает. Агрегат вот полностью покрыт инеем, испаритель. То есть агрегат в порядке, утечки нету. А термостат стоит еще старый. А у меня вот там этот, То есть поменять и будет работать. сгорел у меня. Пластину берем от старого термостата. Приходится ломать его, чтобы установить на новый. Так, год выпуска 71. 71-м? Это Агрегат уже был в ремонте. Конденсатор заменили, потому что родной стоял алюминиевый, листовой, раздувается со временем. да. Вроде все нормально.